Всем привет, меня зовут Иван, это канал Юрганов Лайф. Привет мои подписчики, привет гости моего канала. Ко мне заехал автомобиль в гараж старый знакомый и попросил поменять шпильку на его автомобиле. Это у нас Toyota Harrier. Итак, показываю, что получается. Вот есть колесо, 5 шпилек. Одна из них недействительная, ну вернее с сорванной резьбой. Посмотрите, угадайте вернее какая. И 4 шпильки, они нормальные. Итак, подсказка. Вот эта шпилька у нас с сорванной резьбой, а эти 4 у нас нормальные. Подготовились мы тщательно, купили заранее шпильку на этот автомобиль. Будем ее сюда устанавливать. А это я вам показываю, что было. То есть одна гаечка из этих, то бишь вот это новенькая. Будем ее закручивать. А с этой гаечкой беда. То есть в каком-то сервисе, когда снимали колесо и потом ставили его обратно, сразу, не наживив эту гайку на шпильку, начали затягивать гайковертом и сорвали резьбу. Поэтому шпильку надо убирать, вытаскивать, ставить новую и прикручивать колесо. Сейчас этим и займемся. Колесо сняли и теперь можем увидеть. Итак, вот она шпилька, резьба съедена, но в плане нарушена. Вторая шпилька, тоже что-то есть такое начало неправильное. Следующая более-менее, но если честно, я бы поменял все шпильки. Ну хорошо. Так, тормозной диск, все видят, не работает. В каком плане? Ну, наверное, колодочки у нас подстерлись. Ладно, в любом случае, чтобы нам поменять шпильку, нам надо... Так, проставочку мы убираем, и нам надо будет снять этот тормозной диск. Ну, перед этим мы открутим суппорт. Итак, давайте этим и заниматься. Показываю, что здесь у нас есть внутри. Вернее, по большому счету, ребят, чего у нас нету. А у нас нет ручника. То есть у нас как бы все место есть под ручник, но ручника нету. Итак, дальнейшие наши действия. Тормозной диск мы сняли при помощи 2 болтов. Вкрутили их, уперлись в ступицу, и он выдавился. Так, то есть это мы открутим. И теперь что? Просто берем и выбиваем эту шпильку. Чуть-чуть изначально я ВДшечкой сбрызну, смочу, чтобы было как по маслу. Выбьем специальным инструментом. У меня есть, называется клепальный молоточек. Можно, конечно, и просто молотком, но мы сделаем аккуратненько, и вы посмотрите, как это будет. Ну, а диски, вернее не диски, сами колодочки вроде как и ничего, живые, но на самом деле они не работают. То ли сам поршень не ходит, то ли еще как-то какая-то беда. Это надо разбираться, когда будут сами колодки. Потому что я вам показываю, смотрите, где следы от торможения колодками. Вот снаружи это вот чуть-чуть, а изнутри, ну, более-менее цепляет. Ну как более-менее, не так, как должно быть. В общем, тормозной диск тоже надо будет со временем поменять. Ладно, продолжаем. Только что попытался гайку накрутить на шпильку, ничего у меня это не получилось, потому что резьбы нету. Вот это вам подтверждение того, что шпильку надо убирать, выбивать. Вот прямо сейчас и буду это делать. Буду делать я вот таким инструментом. Клепальный молоточек называется. Кому интересно, ищите в интернете на моей странице. И буду просто вот так раз и выбивать. Смотрите, как будет легко и просто.
Вот, ребята, буквально, я как понимаю, никто ничего не понял. На самом деле, буквально, ну сколько, секунда, и шпилька вылезла. Вот она, испорченная жизнью. Место посадочное хорошее. Сейчас будем вставлять новую шпильку. Вот она, новая шпилечка, и ее просто вот так раз сюда вставим и через шайбы притянем обычной гайкой, которой закручиваем колеса, и она встанет на место. Шпильку только что запрессовал. Самое главное, чтобы у нее шляпка не торчала, ни за что не цеплялась. Вернее, она торчит так же, как и все остальные. По длине она совпадает. Все это мы пробили по номерам. Все стоит на месте, и теперь собираем обратно, в обратной последовательности. Все ставим, и наша миссия выполнена. Тормозной диск поставил на место, не закусывает, суппорт прикрутил тоже на место, но проблема у этой машины какая? Направляющая суппорта, она точно, скажем так, верхняя вроде как ходит, а нижняя закисшая, потому что она под уклоном. Поэтому у нас и машина, скажем так, не тормозит правым задним колесом. Диск у нас весь ржавый, то есть не касается. Но это другая проблема. Это в дальнейшем надо сначала купить тормозные колодки, а потом перебирать. На данный момент мы сделали то, что мы хотели сделать. Это поменяли шпильку, и теперь будем уже ставить колесо на место. А при этом ставим так же, как было у нас проставочка. Где наша проставочка? Вот она. Проставочку. И следующее — это колесо. Итак, ребята, только что вы посмотрели ролик, как мы поменяли, заменили на этой старой рухляде шпильку. На рухляде у моего друга Тимофея. Он молодец, он красавчик, только что за вашей спиной он танцевал. Но, тем не менее, все у нас получилось замечательно. В следующий раз я ему дал задание купить новые шпильки. Мы их также поменяем, потому что они тоже уже приходят в негодность. Купить тормозные колодки, разберемся с тормозным диском, и все у нас будет огонь. А в этом ролике, ребята, если вам все это понравилось, идея была хорошая, если, скажем так, все было отлично, то обязательно подписывайтесь на канал Юрганов Лайф, ставьте лайки, пишите комментарии под этим роликом, и что, ну и подписывайтесь, я сказал уже, на канал. А с вами был Иван, канал Юрганов Лайф, я говорю вам пока!